записи 27 августа 2012 года. Регистрационный номер... Все живы. Sleeping, are you sleeping, Brother John, Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong. Мечтай фотографии с альбома, где мы с тобой, и нам кайфово, поделиться альбомом. Да. Я уебище. Белая, блядь. Что тут? Заебись. Все живы? Ментов вызывать. Есть. Видела? Я слышала. Ну, ну Не, ладно. это медленный запах. Я запах. Чемпионата Европы по футболу. Болельщики главные герои Евро-2016. Я хочу, чтобы они были в самом сердце событий. Особенно песни приводит сайт УЕФА слова музыканта. Он станет не только автором и продюсером официального гимна турнира. Диджей также отвечает за все музыкальное оформление состязаний. Он сыграет на открытии и закрытии чемпионата на Стад де Франс. Также выступит. Блядь! Ёбаный в рот!
Благодарю за длительное ожидание. По вашему случаю от 15 марта, насколько я вижу, вы писали заявление, да, на согласование станции Kia Center? Да. Михаил Стаханович. Да. Мгм. Just got so much brighter, and not so dark. Oh, you're so much closer. In the dark, I see your smile over my heat, on my skin.